История берет свое начало в небольшом городке на севере России. Главные герои данной истории – муж Леонид и его жена по имени Анна. Ничего не предвещало беды, но вдруг Анна узнала, что муж ей изменяет с девушкой из соседнего города. Она была в диком шоке и не находила себе места после такого предательства. У семейной пары возникало много ссор и конфликтов. Устав терпеть такое отношение, Анна ушла от мужа, она временно переехала к своей маме в деревню, она много плакала и не понимала, почему же муж так с ней поступил. Она же любила его и делала все для него. Леонид же, в свою очередь, долго не грустил и сошелся с молодой девушкой, с которой он и изменил своей жене. Через 2 месяца он узнал, что его новая девушка беременная, еще через 7 месяцев она родила на свет здорового ребенка, казалось, вот оно счастье, но долго это не продлилось. Спустя 8 месяцев девушка Леонида погибает в автокатастрофе, оставляя мужчину одного с 8-месячным ребенком. После этого рокового случая мужчина много пил и не находил себе места. Его родители помогали с малышом, но этого было недостаточно, чтобы заглушить ту боль, которую ему причиняла потеря любимой девушки. Но бывшая жена решила пожалеть мужчину и предложила ему встречу. На этой встрече они выяснили, что все еще любят друг друга, и после долгих разговоров и воспоминаний они решили, что будут жить вместе и вместе воспитывать этого ребенка. Анна была счастлива, но она все чаще стала замечать, что отношение мужа к ней поменялось, он уделял ей очень мало внимания, всю любовь и заботу он отдавал своему ребенку, постоянно вспоминая и рассказывая о своей покойной девушке. Анна очень ревновала ребенка к мужу, она понимала, что с этим ребенком у них не будет счастливого будущего, и она решила пойти на отчаянный шаг. С момента его рождения она чувствовала себя запутанной в паутине ненависти и зависти к этому маленькому существу, которое отняло у нее любовь и внимание ее мужа. Она не могла простить ему эту измену и решила, что единственный способ вернуть все на свои места – это избавиться от ребенка. В один холодный и мрачный день, когда лес был окутан тяжелыми облаками, мачеха под предлогом прогулки на свежем воздухе увела младенца подальше от дома. Сердце ее колотилось от предвкушения своей победы, и она уже видела, как ее жизнь вновь становится беззаботной и счастливой. Анна искала место как можно глубже в лесу, чтобы случайные свидетели не наткнулись на ребенка. Она также знала, что в этих местах обитают дикие волки, и ее коварный план должен был сработать, ведь волки – опасные хищники, и они не упустят возможности полакомиться ребенком. Когда они достигли центра леса, мачеха оставила ребенка на старом пне спиленного дерева и спешно покинула место преступления. Она даже не оглянулась на него, когда уверенно направилась обратно к дому. Единственное, что она услышала, это слабый плач ребенка, который стал постепенно затихать, по мере того, как Анна все дальше и дальше отходила от брошенного ребенка. Между тем, неравнодушная стая волков услышала плач младенца. Их чуткое слуховое восприятие сразу же сработало, и они ринулись к нему. Казалось, что волки уже были готовы растерзать бедного малыша. Но волки не стали его трогать, видимо, у них был свой закон, никто не должен оставаться в беде. Волки пробежались сквозь заросли и ветки, и вскоре они нашли младенца, свернувшегося в комочек и дрожащего от холода, лежащего на старом пне. Стая волков сразу же встала вокруг младенца, защищая его от холода и любой опасности. Они лизали его нежное лицо и лапками прикрывали от дождя. Волки нашли свою миссию – защитить этого маленького беззащитного человечка. Часы проходили, и волки не покидали младенца. Волки делились с ним своим теплом и заботой, согревая его в своих пушистых шкурах. Младенец был в тепле и безопасности, окруженный любящими и заботливыми волками. Однажды, когда лес был окутан полумраком, местный егерь отправился на свою ежедневную патрульный обход. Он хорошо знал эти места и был настолько привыкнут к уединенности леса, что не заметил ничего странного. Егерь остановился, прислушиваясь к звукам природы. И тогда он услышал плач младенца. Он был удивлен, ведь эти места очень далеко от населенных пунктов, и он не понимал, как сюда мог попасть ребенок. Егерь последовал за звуками и вскоре обнаружил маленького младенца, окруженного дружелюбными волками. Он был поражен этим зрелищем и не мог поверить своим глазам. Егерь был мужчиной с большим сердцем, и он не мог оставить ребенка в беде. Осторожно подойдя к младенцу, егерь увидел, что он был здоровым и сильным. Он поднял его, обернул в свою куртку и прижал к себе. Волки, понимая, что их миссия выполнена, медленно отступили в сторону, не проявляя агрессии или страха. Егерь вернулся в свой дом с младенцем, он сразу же поехал в город в полицию, чтобы сообщить о своей находке. Стражи порядка были в недоумении от такого, они не понимали, как так можно было поступить с малышом. Но больше всего из рассказала егеря их удивила реакция волков на брошенного ребенка. Полицейские не встречали ничего подобного за много лет своей работы.
Ребенка на время поместили в областную больницу, где ему оказывали высококвалифицированную помощь. А полиция начала расследовать это ужасное дело. Через 3 дня они узнали, что мужчина, по имени Леонид, подавал заявление о пропаже ребенка. Они сразу же вызвали его в отделение, и он узнал своего малыша в больнице. Он не мог сдержать слез. Как оказалось, что жена ему сказала, что пока она была на кухне, малыш играл на крыльце, как вдруг приехала черная машина и забрала ребенка, мачеха только выбежала на улицу, а машина уже была далеко. Но после расспросов полиции она рассказала всю правду, как она отнесла ребенка в лес и оставила его в глуши. Она очень сожалела об этом, она плакала и умоляла не наказывать ее. Но полиция была справедлива, ей был назначен суд, по предварительным данным ей грозит до 10 лет лишения свободы. После этого мужчина подал на развод и переехал в другой город со своим ребенком. Он не ожидал, что его жена на такое способна, но он знал одно, что у него есть самое дорогое на свете, это его малыш, и больше ему ничего не нужно. Ребенок всегда помнил свои корни и уважал природу, в которой он рос. Он стал сторонником защиты окружающей среды и боролся за сохранение жизни в лесу. Он знал, что каждое живое существо, будь то человек или животное, имеет право на счастье и безопасность. Таким образом, мачеха надеялась уничтожить младенца, но природа имела другие планы. Волки спасли его и дали ему шанс на новую жизнь. История данного ребенка и волков стала легендой, напоминая людям о силе и доброте природы.